Всем привет! Это канал Жизнь в Хорватии. Сегодня мы опять будем разговаривать про работу. Со мной прекрасная подружка Оля. Всем привет! Сегодня я вам расскажу про то, как устроиться в фирму доставки еды воль, про особенности этой работы, ну и сколько денег вы можете заработать, когда там будете работать. Супер. Значит, легко ли устроиться на такую работу? И нужно ли знание хорватского языка? Устроиться легко. Для этого вам нужно скачать аппликацию Volt Partner, там пройти по этап на все шаги, заполнить все формы. И на этапе, когда вы выбираете, с кем вы хотите сотрудничать, вы выбираете агрегатора, с которым вы будете работать, или вы открываете лично ФОП и дальше продолжаете работать как ФОП. И это достаточно простая регистрация, там вообще ничего сложного. Ну ты сложного. так рассказала, вообще ничего сложного. Вообще ничего сложного. Вот некоторые, допустим, понимаешь не так вот легко воспринимает как-то информацию. То есть, ну, в принципе, первый шаг это через аппликацию. Да. Вначале... Аппликация на каком языке? А, в зависимости от того, на каком языке у вас телефон. Если в телефоне базово настройки установлены, что это английский язык, то аппликация закачается и будет на английском. То есть, есть возможность поменять на понятный да. тебе язык. Да. да. А, если а. там на украинском, то она автоматически будет подгружаться и все меню, вся а. информация там будет на украинском языке. Единственное, вы, как когда регистрируетесь, вы там указываете хорватский номер, mm -hmm. если вы устраиваетесь в Хорватии, потому что если вы указываете украинский номер, оно не может связать локацию, в которой вы то находитесь. То есть это указ значение да. оно указыв... за счет За счет этого оно подвязывает, соединяет, что mm -hmm. локация Хорватия, номер хорватский, и это помогает ему как-то это соединить. Если вы уже приехали в Хорватию, вам нужно приобрести хорватский местный номер, потом уже устраиваться на работу. Это обязательно да. задачу во многом. Да. Ну и э, по поводу знания языка, ты спросила, то э, не нужно знание какого-то сверхособенного знания хорватского языка или английского, потому что коммуникация с клиентом или с рестораном, она минимальна, поэтому вы можете... Ну, не знаю, обойтись вообще минимум слов, которые, наверное, У -у -у. в английском языке знают все. Ну, знать, наверное, Google карту навигатор, понимать, куда вы едете, да. в какой район, с какой да. целью и так далее. Да, когда... Э, но это уже как бы второй этап, это не момент, когда регистрация происходит. Но для того, чтобы работать в Вольте, обязательно нужно понимать... Э, как пользоваться Google картой, потому что маршрут будет прокладываться по Google карте, и исходя из этого вы будете искать вашего клиента или точку, где mm -hmm. будете забирать заказ. И, ну, конечно, важно да, ориентироваться в пространстве для этого. Сначала нужно зарегистрироваться через агрегатор, то есть либо человек устраивается напрямую от работодателя, да, либо он может э, прийти на работу как ФОП. Да. Он самостоятельный, да, работник. Да, он может открыть свой ФОП и, соответственно, оплачивать все налоги, ну как обычный ФОП, так как у нас это было и в Украине. Тут та же mm -hmm. похожая схема. Или он оформляется, работает как сотрудник, приходит на какую-то ну, фирму. Прямую, как бы, да, на да. да. Всегда mm -hmm. есть определенный какой-то перечень этих ФОПов, ой, не ФОПов, а фирм, на которые вы можете прийти. Список этих фирм он будет зависеть от того города, где вы устраиваетесь да, работать в. Да, и там будет подгружаться этот список, вы выбираете, вы можете выбрать тот, который просто вам нравится по названию, либо mm -hmm. вы знаете, что у вас кто-то уже там работает. В целом они работают плюс-минус все одинаково. Так, Оль, смотри, значит, давай еще поговорим о том, какие документы нужны для того, чтобы устроиться на такую работу. Я знаю, что много наших украинцев работают по зеленой карте. Ты говоришь, потом еще ФОП открывать. А можно ли просто там человеку с Украиной без зеленой карты приехать напрямую, устроиться на работу, ну, то, чтобы все было легально? Как это вообще происходит? Приехать, устроиться без зеленой карты в текущий момент невозможно. Нужно вначале пройти этап получения временной защиты, то есть получения зеленой карты, и после этого, после этого вы получаете возможность работать в Хорватии. То есть mm -hmm. это зеленая карта, это документ. Зеленую карту открывать, как беженца, а потом да. уже работать. Да, это официальный документ, который говорит о том, что вы можете легально здесь да. э, получать рабочее место, работать, получать свою зарплату и быть официально оформленными. Поэтому э, зеленая карта, после этого выбираете работодателя, с которым вы хотите работать, или ФОП, если вы хотите работать сами на себя и оплачивать налоги самостоятельно, вести эту бухгалтерию. Да, поскольку в зеленой карте уже указано, что мы имеем право на работу, проблем с документами вот этой волокиты, ее практически нет, и очень многие работодатели с удовольствием берут украинцев с зеленой картой на работу. Да, так и есть, потому что э, это основной наш документ, и когда вы проходите форму регистрацию в Вольте, там есть поле, которое надо заполнить. Там написано э, «прикрепите документ, который разрешает вам да, работать в этой стране». Работать. Да, и для этого вы подкрепляете зеленую карту, потому что она и есть тем документом, Главное, который разрешает. Да, для регистрации, для, для того, чтобы пойти на работу. Супер. Более что нужно для устройства еще ну, на работу? нужно пройти два теста и сдать один небольшой экзамен. Экзамен этот сдается в офлайн, то есть mm -hmm. вы приходите в офис, оплачиваете его, он стоит 19 евро, uh -huh. и вас тестируют по методичке, которые там стандартные моменты, типа вы не должны брать ру руками грязными mm -hmm. руками, да, да, грязными руками еду не берете после туалета, моете руку, mm -hmm. ну и в общем, Короче, очень стандартные вопросы. Mm -hmm. Можно сдавать его на английском или на хорватском языке. Вопросы максимально простые. Если вы думаете, ну, либо что вы. при помощи вы... переводчика, если человек не знает. Не mm -hmm. Я думаю, что можно. Я не mm -hmm. делала конкретно так, поэтому <связь> не могу точно сказать, но думаю, что это вполне возможно. Mm -hmm. И два теста: это правила пожарной безопасности, и второй это правила правила безопасности труда mm -hmm. это про то что там как поднимать техника тяжесть Да, техника да. безопасности труда он на хорватском языке в онлайне вы его проходите в принципе все можно перевести с помощью переводчика потому что mm -hmm. вы заходите в какое-то приложение там открываете с помощью чата gPT если не знаете ответы на какие-то вопросы mm -hmm. решаете mm -hmm. всегда поможет да это очень быстро и просто сдается легенский минимум называется вот этот экзамен который надо приехать сдать в офисе, он тоже легко сдается, mm -hmm. ничего сложного в этом нету. Mm -hmm. Так, и еще ты говорила, что нужно докупить какое-то оборудование. Ну, не совсем оборудование, а вам нужно будет купить сумку для того, чтобы возить, собственно говоря, еду. Вы можете купить ее Этот в офисе. Бокс, да, да. большой бокс, на котором написано вот. Да. То есть, покупается а, сумка покупается самостоятельно. Да, сумка покупается самостоятельно. Вы можете купить ее в офисе, можете mm -hmm. где-то на нюшкала купить, быушну, если вы хотите просто попробовать mm -hmm. поработать в этом направлении. Но сумка вам нужна. Без mm -hmm. нее, без того, что вы купили сумку, вам не разрешат стартовать работу, потому что они следят, чтобы... Все доставки вольта, они были сделаны именно в их, а именно э, их да, получается. именно их были. Это работа только для мужчин или можно работать и женщинам, и мужчинам? Да, можно работать и женщинам, и мужчинам. Ограничения есть по возрасту. Можно работать с 18 лет, не знаю, до скольки можно работать, но с 18 лет точно можно. Можно 70 лет мужчины себя… Да, хорошо чувствовать. Да, на самом деле есть и пожилые люди, которые работают, они работают тогда, наверное, не полный день, а частичное время. Там есть возможность работать, кстати, по поводу работы, есть возможность работать по 8 часов в день, а, можно работать от 10 часов в неделю, то есть там по 2 часа в день. То есть корректировать можно собственное время, сколько ты можешь, допустим, физически, да? Договорить. Да, да. Или это можно использовать как подработку, то есть это не обязательно должна быть основная работа, это может быть подработка после основной работы, которую делаешь. Mm -hmm. а, но ты, если ты выбираешь какой-то формат работы, например, это на полный рабочий день, то тогда, ну, соответственно, ты платишь и налог, э, исходя mm -hmm. из того, что это да, полный mm -hmm. рабочий день. Если ты выбираешь там на 2 часа в день, то ты платишь меньше налог, а. но ты можешь работать только два часа в день. Не так, что ты там два часа работаешь. Да, то есть обязательно есть какие-то регламенты, которые говорят о том, что, если ты выбрал вариант на два часа, то ты 8 часов не можешь работать по этому договору. По поводу мужчин и женщин могут и мужчины и женщины. Надо только учитывать момент того, что для женщин это все-таки бывает немного тяжело, если это а, да, это может быть физически тяжелый труд, когда наручбы, когда заказы а, весят там, по 10 килограмм. Если кто-то заказал да. из вольтмаркета какие-то продукты и летом, особенно когда заказывают большое количество воды, потому что сами не хотят нести или из. Магазинах, которые продают овощи. Mm -hmm. Это могут быть большие объемные заказы. Yeah, Но конечно. в Вольте женщины работают, mm -hmm. и они действительно развозят, приносят эти заказы, доставки, то есть как подработка какая-то. Возможно, вы можете иметь вариант, когда вы выбрали, смотрите, ага, там эти заказы из Томи, из Вольтмаркета mm -hmm. я просто не беру, как женщина, потому что она, это будет очень тяжелый заказ для меня. А там пиццерия, суши или еще что-то, тогда соглашаются на эти заказы. А, Оля, расскажи, пожалуйста, нужен ли свой транспорт на такой работе? Что нужно? Велосипед, самокат, машина своя? Нужно ли что-то свое? А, да, обязательно нужен транспорт, потому что доставлять мы вы будете не из рук в руки, ходя пешочком, а все-таки удобнее это делать на каком-то транспорте. И вот, как ты сказала, это может быть велосипед, это может быть электросамокат, машина, скутер или мопед, как его тут называют в Хорватии. Но любой транспорт нужен. Это может быть ваш собственный транспорт или это может быть транспорт, который вы берете в аренде. Uh -huh. Машина может быть арендованная, скутер или велосипед. Но чаще всего, если говорить про сплит, то тут чаще всего они доставляют на велосипедах. Потому да, что очень узкие это улочки получается мало места и, и постоянные пробки, во-первых, да, вот в таких городах, ну, перенасыщенных и туристами и жителями, и получается, что велосипед очень классная возможность. А, Оль, ну теперь давай поговорим про, про зарплату. Сколько получают мужчины, женщины? Есть ли какая-то Минимальная зарплата или от выработки часов. Как это вообще все работает? Это работает от сделанных заказов. То есть каждый заказ, который вы делаете, вы видите его стоимость в приложении. И вы понимаете, что сделав там какое-то количество заказов, они все суммируются, и вы получаете эту зарплату. Суммарно за один час можно в среднем делать где-то 3-4 заказа. Бывают люди, которые, если большой спрос, они могут сделать там и 5 заказов, когда меньше спрос, они могут 2 заказа сделать. Но по стоимости в среднем это выходит где-то 7 10 евро в час. Угу. То есть э, дальше вы умножаете на то количество часов, которые вы планируете работать, и вы можете предположить, что вот такая-то средняя зарплата у вас будет. Но э, из этой зарплаты у вас будет вычитаться налог, который вы платите, ну, в зависимости тоже от часов, если вы полный рабочий день работаете или если угу. вы 2 часа работаете. Это будут разные цифры. Ну, приблизительно давай возьмем, допустим, если человек работает в среднем там, 6 часов в день. Восемь, наверное, 8. в среднем. Ну, как обычные станции. Можно и по шесть тоже работать. Но хорошо. чаще если, всего, если как бы полная... да, Допустим, это восемь часов в, в день, пяти часовой день. рабочий день, допустим. Угу. А за месяц приблизительно какая зарплата получается у работника? А, ну вот хороший вопрос. Это зависит от того количества заказов, которые работник сделал. Хорошо, потому если что если работник ленивый, если работник ленивый, это будет не, <свят> потому что он может к нему могут приходить заказы, а он, может, он будет отмечать, что я не хочу его брать, не хочу да. и смахивать их, если и соответственно самый минимальный ленивый работник. <свят> ну наверное где-то наверное где-то там 1300 1500 это чистыми на руки он будет получать, если, если он да, если он будет лениться, то он будет получать 1300-1500. Если те люди, которые э, работают по 8 часов, э, иногда 6 дней в неделю, или не иногда, заменяют а постоянно, да, тогда у них, в принципе, 2000 они могут, может да, он может получать 2 две с половиной тысячи mm -hmm. евро в месяц, э, и это тоже может быть чистыми. Есть, конечно, такие уникальные хорваты, которые работают э, больше, чем 8 часов в день, э, и они работают 6 дней в неделю. Интересно. И они делают, да, там каждый день там по 40, 50, 60 доставок, соответственно, ну как бы вы когда понимаете, умножаете эти цифры, вы понимаете, да. что человек зарабатывает больше, но он работает больше. То есть тут все подвязано под то количество заказов, которые вы сделали. Слушай, ну в принципе есть мотивация, да. если человек захочет. Поднажмет, то да. будет и больше зарплата. То есть нет такого, что кто-то работает больше, кто-то меньше, а платят одинаково. Нет. Всегда есть какой-то карьерный, можно сказать, рост и перспектива заработать всегда больше. Правильно? Да, всегда есть такая возможность. Плюс, когда лето или еще какие-то другие моменты, есть возможность получить чаевые от людей, которые, которым вы привозите заказ. Это не супер большая какая-то сумма за месяц, вырисовывается. Ну, но... Ты знаешь, зная по себе, я всегда даю там 50-70 копеек, иногда и евро, если мне лень что-то да. искать. То есть, в принципе, если посчитать, что за день там 10-20 человек тебе там по евро оставят... Ну, вот это не так. На самом деле не оставляют все по 10-20. Да, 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 не оставляют. Но в среднем за месяц где-то может быть там типа 100-120 евро, это будут чаевые. Если работать полный день, то суммарно, ну, как бы средняя за месяц может быть где-то такая сумма. Бывают туристы, которые могут приехать и дать 20 еврочаевых просто потому что у них хорошее настроение да, а они да. в кайфе в таком делать. да а бывают иногда когда по поводу ничего не дать ну они чаще всего ничего не дают но Бывают иногда ситуации, когда ну, вот наши украинцы попадались, да, вот кто-то расплачивается, дает тебе какую-то купюру, mm -hmm. это школьники так в сплите делали, не знаю, продолжается эта история сейчас или нет, они дают там, 50 евро заказ из Макдональдса, набегает целая толпа, они разгребли пакеты, и потом курьер смотрит, а эти 50 евро а на них написано, что это презент, то есть они не настоящие, поэтому в этот момент всегда надо проверить. Да, <laughs> да это просто надо всегда проверять, быть внимательным но ну, в любой работе есть какие-то свои моменты и наверное ну, в этой работе это такой один из наверное единичный случай за два года который я знаю про то что такая ситуация случилась но э, в любой работе надо быть внимательным к тому что происходит. Абсолютно. Оля, и вернемся к зарплате, к возможности заработки, заработка, да. Я знаю, что Волт иногда проводит какие-то акции, которые помогают сотруднику больше заработать, активнее работать. И вот сейчас одна из таких акций, я знаю, она очень активна. Как она выглядит и что может получить сотрудник? сотруднику сейчас если устраивается на работу у него есть возможность получить дополнительный бонус за сделанные доставки если он регистрируется начинает свою работу и делает свои первые 130 mm -hmm. заказов он получает бонус 500 евро mm -hmm. и если он делает потом до нового года еще делает 450 заказов он получает бонус еще дополнительно 900 евро суммарно это бонус 1300 евро который вы получаете за С те заказы а сейчас, да. я так поняла, прямо сейчас проходит эта акция, да. и сколько она еще будет длиться? Она э, длится до 12 э, ноября. ноября. То есть человек То есть должен еще устроиться. Пару недель, в принципе, она будет работать. Ну, наверное, не пару недель По на пару самом людей. деле, да, вот двенадцать дней. Те, кто сейчас за полторы недели устроится на работу. Вот они могут попасть на вот эти вот акции которые доплачивают новым сотрудникам Да, и такая да. акция она была два года назад, то есть да. это не постоянная акция. У -у -у. Вот. И два года назад она была можно было получить всего лишь 1000 евро бонус, когда устраиваешься. А в этот раз у них бонус 1300 евро, и это прям классная возможность для людей, потому что ты все равно делаешь эти заказы. молодцы, да. Да. И по поводу количества заказов. Новых, да, получается, кадров привлекают. Да. Молодцы. По поводу. По поводу количества заказов, на самом деле, если человек делает по 10 заказов в день, но ну, это где-то минимально там, 2 часа в день, этот человек работает, э, ну, 3, допустим, 3-4 часа, то есть за 10 дней он может этот первый бонус получить, и исходя из этого дальше тоже продолжая работать, то есть это не так, что тебе там надо прямо упахаться, да, чтобы получить да. этот бонус. И по поводу бонусов, как, э, какие еще есть в Вольте бонусы, э, у них кроме есть э, ежемисцевая э, стандартная стоимость заказа, стандартного стоимости пакета это за заказ есть еще бонус э, за какое-то количество заказов за неделю недельный бонус это там 150 евро э, ну, не 150 евро, а 150 заказов делает курьер, и ему приходит бонус 60 евро. И если вот так вот посмотреть, то на самом деле вот этот дополнительный недельный бонус, суммарно там 240 за месяц, он практически полностью перекрывает тот налог, который вы выплачиваете ежемесячно со своей работы. Да, поэтому да, работать full-time, полный рабочий день, ну, это даже выгоднее становится. А, Оля, как же ну вступить в эту акцию, вот если кто-то сейчас решился устроиться на работу и понимает, что сейчас работает эта акция, какие шаги предпринять, как это вообще выглядит? Эта акция только для новых курьеров, которые раньше не работали с Вольтом, то есть вообще угу. нигде. Для, ни... для новых сотрудников, которые раньше вообще никогда не были задействованы в Вольте. И чтобы принять участие в акции, нужно перейти по реферальному посыланию для того, чтобы сработала эта акция акция. То есть если вы придете просто к какому-то, э, не знаю, ФОПу, о, не ФОПу, а работодателю, да, работодателю. ссыла об акции, как это да. делается, то а. есть, это не сработает. Это не сработает. Это э, реферальная ссылка есть у сотрудников Вольта. У них в приложении, у каждого mm -hmm. сотрудника есть. Они могут поделиться этой ссылкой. Э, и вот важно, чтобы у вас была эта ссылка, по которой вы сможете принять участие в акции. Акция действует исключительно на город Сплит, а на другие города она не распространяется. Только вот сейчас, сейчас. идет набор, да, конкретно ну, в сплите. Как ты думаешь, мы сможем оставить э, под этим видео ссылочку на такую сумку да. да на такую акцию чтобы люди кто решили прийти э, смогли зарегистрироваться принять участие в акции вообще устроиться на работу может быть о которой давно думали либо мечтали да конечно так и что если будут какие-то вопросы если будут какие-то вопросы, можете писать мне или можете писать Таня, она переадресует вопросы ко мне, и я помогу Хорошо, устроиться. Все, все комментарии под этим видео, тогда мы будем обсуждать, кому, может быть, кого заинтересовала эта акция, кому это интересно, мы тогда и ссылочку оставим в описании. Если какие-то вопросы, комментируйте, задавайте их, будем обсуждать.